Что? Так что, 3 штуки за 1000 все, да? Вот этот симпатичный. Смотри, цены. Вот такой терракотовый камень фасадный. Красный. 1300. Все красный. Коричневый вот этот. Вот красиво. Переходы, смотри, какие. А представьте, здесь потом пыль собирается, все вытирать. Тебе вот это не нравится, Руш? Нравится. И мне нравится, как он вот так именно лежит. Как жженый. Без швов. Вот такого, того остается и лежит, забит у них все. Да? Видишь? Мелкий. Вот Нет, вот оно. Это Ну, вон это Рушан. он и есть, я А знаю. тут еще мельче. Вот это еще нравится. Мне тоже нравится вот этот. Я камень вообще воспринимаю камнем. Не будет сильно серовато, светло. Ты же сам говорил, что хочешь, чтобы темнее. Смотри, допустим, А если его покрыть потом чем-то? камень и дерево очень хорошо сочетается. Ну, мне так кажется. Но его по-любому покрывать надо было. Таким, он будет как мокрый. Внутри, снаружи помещений со швом. Атмосферостойкость, влагостойкость. Это 1322, это за 1 квадратный метр. Пойдемте покажу, какие они красивые. А мне же говорю, мне нужна только одна тащичка. А это не нравится? Это просто У нас еще один магазин есть. Ого, здесь выбора. В Бау-центр приехали. Смотрите, прям оттуда и вот до сюда. Выбираем. Нет, вот это точно отсеивается, да? Ну, уже, в принципе, Ты уже все, ты уже видишь? да. Цифра 2 интересный вариант. Но это то же самое, что и 3. Посмотри, Рушан. Ну, не Пыль, совсем. черт, ты будешь отсюда вытирать. Потом интересный вариант номер 5-9. Что у тебя в цветах немножко. 1, смотри, какой классный. Ну, 1 классный, ладно. Под первым номером. Но это он нам не подходит, посмотри. Почему? Он какой-то дешевый, он, значит, не такой. Это плитка фасадная. Плитка фасадная, цементная, камень. Все она как подходит. И посмотри здесь, как углы делаются. Ты же за это тоже переживал. Ну, Вот. это можно так сделать, можно под 45 их запиливать. Это... Так вот так тоже неплохо. Ну и так можно сделать, не проблема. Ага. Я не скажу, что у меня что-то здесь... А он даже, смотри, это он сам, видел, запиленный, камушки так запилены. Ничего не поняла. А то? То не то? Где вот это? Не-не-не, на той стороне, там дальше. Нет, это уже уличный. Ну, в принципе, нормально здесь, смотрите. Выбор есть. Можно выбрать. Ладно, Руша, камин это твое, кухня мое, камин сам делай, потому что я смотрю, у нас вкусы совсем это не сходятся. Мне вот номер 2 нравится. Я что-то хотела только под кирпич. Кирпич-то обычно. Да? Ну, бери А вот камень. это смотри, вот допустим ты переживаешь, допустим, пыль. Просто иметь пылесос и все. Давай. Пропылесосил, либо вот это. Ты сейчас купишь сразу пылесос? Или лет через 10? Так, это... это рубли упаковка. Упаковка 0,5 квадрата. Сколько? За 1000 рублей, вот 1100. Рублей, да. 1060. Вот клей, керамик. 300 рублей клей. А тебе темно нравится или светлое? А это все одинаковое, да? Вот второй и первый. Ну почти, да. Почти, да.
Что-то там слишком много мелких камешков. Посмотри. Кажется так. Думаешь? А вот смотри, номер 5. То же самое, что и 2. Ну, тоже интересно. Цена одна и та же. Там немножко цвет другой, видишь? Угу. Тын-тыры-тын-тын-тын. Ты вот с таким не хочешь заморачиваться, да, вот под номером 9? Вот это тоже, смотришь, это тоже плитка вот эта цельная. Ты как 9 имеешь в виду? Мгм. Вот здесь всё, слишком поняла. много вот этих, видишь, Ага. слишком большие прорези. Там их они не такие, этот. Более интересно так. Ну, интереснее, мне кажется, может, чем кирпич. Этот. Ну давай. Мгм. Давай, выбирай только, какой больше нравится. Давай мы сейчас выберем, а потом уже покажем, какой выбрали. На чем просто оставимся. Сейчас мы еще походим. Подумаем, Да, погадаем. да, немножко. А, вот надо эти, как вот это, на Бонацо поиграем? Да, камень, ножницы, бумага А, сыграем. ну да. Пару раз поругаемся, а потом уже... Нет, шутки шутками, мы не ссоримся из-за этих пустяков. Это То есть все мелочи, да. Сегодня нам одно нравится, завтра что-то новинка выйдет, нам может другое понравится. Из-за этого ссориться даже не стоит, нервы трепать себе. Это мне тоже нравится. Да, кстати, красивый. Серый вот этот Ну цвет. и что много мелочи, кстати, это, ну, Она вытрем. ерунда, я говорю, она пылесосом все пропылесосивается и все. Мгм. Ну, тоже неплохо. Главное, не рыжие. Рыжий мне не нравится. Мне там был рыжий. Рыжий не очень нравится. Этот не темный будет. Темные будут столешницы смотреться. А столешница какой деревянная? Да. Мы ее обожгем. Ну, она будет смотреться темная. Так, надо будет сейчас подумать. Мы хотим, там же у нас столешница еще идет, Да. получается. Ее как бы... Столешницу Рушан планирует сам делать, да? Будет ли смотреться дерево? Да, мне кажется, на каждом камне смотрится дерево. Просто говорю, я почему, допустим, не хочу вот такого плана делать. Прежде чем вот такой положить, видишь, там белые швы, она смотрится. Либо там темные швы. Это сначала нужно будет сделать, потому что они не замазываются вот так это. Наводить пасту, загонять швы. Я Так, хотел бы если без мы швов. уже определились, что ладно, уже нам пофигу, что здесь вот пылюка собирается Мгм. вот на этих вот камешках, я думаю, многие уже поняли про что мы говорим. Я вот так покажу, да? Вот здесь вот все, это надо потом протирать, да? Мгм. Раз мы уже согласились с да, на этим, выступе? давай посмотрим еще какие варианты есть. Цвет. Вот смотри, под номером 3 не нравится тебе? Вот. Вот этот. Номером 3. Слишком темная, мне кажется. Шоколад такой. Столешница вообще потеряется, мне кажется. Виньон. Почему? А зачем ее так прям выражать, эту столешницу? Она будет, наоборот, как пуп там торчать. А что ты пыль вытираешь? А, все, да, будешь ты. Не, ну понятное дело, то у нас Да там было шучу. поменьше пыли. Да какой, конечно. Да шучу, я все сама буду вытирать. Что ж поделаешь-то? Смотри, вот такое вот что-то. А здесь нет такого, как мы хотели, помнишь, такого что-то под камень такое вот, ну кроме вот этого, вот это что-то как-то не очень, где мы там смотрели. Под камень, вот она, такая она рыбная. Это вот это под камень Да. идет. А, нет, другие есть, типа такие вот, прям как камни. Прям Круглые, как которые камень, вот да, так? не круглый, вот, ну камень вот как будто. Вот пока все, что есть. Нет, ну вообще же где-то бывает, да? Бывает. Угу. Просто я тебе знаешь, что сейчас говорю? Мы еще в Ленинградскую можем съездить. Но вопрос в том, что если в Ленинградской не будет, Мы остановимся вот на этом. Вот это обратно вот, ехать сюда? вот это вот, оно везде есть. Нет, вот это не везде есть. Есть везде вот что-то вот такое. Мелкие такие, понимаешь? Мелкие вот эти. Здесь крупные. Думаешь? А мне кажется, и есть и крупные рушаны. Вот типа вот такого есть, видишь, вот на стене правой стороны. Вот такое есть везде. Ну, давай, ладно, давай Ленинградскую еще. Мы просто Рассмотрим. это...
Просто Никак не успеваем съездить в Ленинградскую. Вот резко бац, и мы уезжаем в Краснодар. Бац, и уезжаем. Что же делать, а? Вот трудно выбрать. Все-таки оказывается, видите? это нелегко, я не спорю. Ну. Интересно. Просто говорю, если в Ленинградской не будет, Угу. Там надо все Надо на будет. заказ и ждать еще по 2 недели, да? а давай мы спросим про здесь про наличие, если это в Ну наличии, да. все. Сейчас Если здесь, короче, да, нету в наличии, то нам, конечно, легче в Ленинградской. Заказать, оттуда уже забрать. Спросим. Угу. Кстати, тут номер 11 не нравится тебе? 11? Да. Нравится. Вот мне нравится 11. Ничего, да так смотрится? 11 Шикарно. вот серый камень, видишь, 11. Ага. И нравится вот под номером 2. Так, по 2 номеру. и 5. Вот, смотри. Ага. И почему они отличаются? 2 и 5. А, ну они похожи, да? Похожи, да. Но здесь вот более плоский вроде 2 и 5 вот нравится. Так, ну все, А, сейчас. нет, вру. 2 и вот этот тоже нравится. Третий? Да, под номером 3. Вот это тоже нравится. Здесь видишь, вот здесь вообще как вот камень, как будто вот порода. Видишь? Давай Чётко узнаем тогда. Угу. У сотрудников сейчас найдем. Он подходит для 10 или 11? 11, да, допустим, до камина. Да, конечно, это же посадка. Ну, то есть вам клей надо будет подобрать. Словно 14, Вот этот же клей. 14 или 16 впереди. Вот, ну, камин же греться будет. У вас Да. же нормальный камин или Угу. Да, электрический? настоящий. Вот настоящий. Лучше 14 или 16 впереди. Я правильно понял? То есть белопремия на этом ну, А, нет, если вот белопремия везде, ее у нас по нулям стоит. Это Один прям. 29 рублей. Я ее не считал. Просто нам узнать надо, в каком количестве в наличии сейчас имеется, чтобы как бы спланировать сейчас забрать или все-таки на съесть время. Потом туда что-нибудь дичайше подумаем. Ну что, все-таки решил на этот цвет? Не вот это, пока вот это вот все. Сейчас я ничего записал. И давай я сейчас спрошу еще. Сфотографирую, чтобы... Я, если честно, спокойно отношусь, но как-то это... Номер 3 еще хочу попробовать. Мне это тоже нравится. Пойдем спросим еще. Там просто тут есть крупные камни, красивее уж смотрится. Да? Да. Там, видишь, там как-то покрупнее, тут как-то все мелко-мелко-мелко, вот как вот здесь, видишь, мелочь. А Давай вот, потом туда остановимся. да, вот это И номер не буду 11. голову морочить. В мгм. плане, сейчас он нам по наличию скажет. Вот этот номер 11, тут и крупные, видишь, как-то присутствуют. Мгм. Как-то, мне кажется, посимпатичнее смотрится. А ты по поводу уголков уже это... Здесь понял. уголки не нужны, здесь уголки, видишь, как он делается. Углов здесь что-то Один в нет. один вставляется. Вот. Да? Видишь, он идет. Мгм. Уже вырезано все. Мгм. Называется не понос, так золотуха. Вроде бы все определились, но наличия нету. Тоже заказывает она. А душа легла только на этот в итоге. Что, будем еще думать, искать? А что делать? Может, кто-то из знакомых какой-нибудь советик подкинет, где можно найти. И что придумать? Потому что везде одно и то же. Вот везде вот у нас... у нас ощущение, что везде одни и вот... те же поставщики, Да, блин. одно и то же везде. Мгм. Ладно. У нас везде в станицах, вот я вам покажу. Вот это вот.
Вот что по низу идет. Вот это вот все у нас есть. Вот. Вот в каждый магазин, где не заедешь, да, вот одно и то же, одно и то же, одно и то же.